Эй, да. Ми починаємо. Я прибув на лісової на місце старту. Я потім подумав, что любой кого-то. Вон продолжається тут на трассі. Це ми вже на три ящі. вы или не вы. <связывая> Это же ваш блог, правильно? Да. да. Это же вы все Украина объехали. Да. А мы все ваши видео посмотрели. Вот же мы прибыли на то самое место, где мы должны встретиться с троещинской колонной. Как обычно, традиционно на том же месте. А вот и они. Троещинские ребята. Сейчас мы пристроимся у них сзаду. Богатых-то с детьми. Вот так мы заворачиваем. По развязке, по кругу. И так, мы медленно, но уверенно приближаемся к финишу, то есть, или к старту. Идем до Европейской площади. Вот мы проезжаем мост вечный, строящийся, недостроящийся. И вот видно нашу дорогу. вот мы прибыли на Европейскую площадь. И тут уже столько народу. Как обычно много, но сколько точно посчитать ваше. Без Пусть прибыли столько же и всегда. Мотолеходейская. Мото, этот тут зараз будет да. тут буде зараз гонка, чи зараз спочатку Це уже хрещатик. Вот это будет это место старта, и тут черепушка стоит. Э, -э черепушка. Получается, еще не все районы съехались, еще продолжают держаться. Это тоже какой-то район прибыл зараз. Oh <laughs> you. статуи гонка или пробег заразу силы должны выстроиться следом если чувак с помощью планшета управляет коптером. Люди, вы не поверите нас такая велика кирки нас просто тоже богато -то привет поищи отсюда Сьогодні у нас велодей. В цьому році вперше Великі в мовчає в організації цього мероприятия. І опять же таки, мабуть, вперше нас не супровождала колона а, ГАІ або поліції міліції, як говорить. А так в основному все те ж саме. Там же саме стартувала наша Кіпровська колона, там же саме зустрілися з Приємщицькою. І приїхали сюди на європейську площу. Тут, сюди з'їжджаються постійно всі райони. людей приблизно стільки ж як було раніше. І... Але у нас збільшився маршрут по центру. Зараз буде їхати аж до Лубіцького, а потім непонятно буде. Як я вже говорив, останніх три роки я не участвував, а цей раз дуже вирішив поучаствувати. знакомого я тут сам не застрелил зато мале уже застрела три человека, которые меня И это очень хорошо, трошки подняли настроение, будет какой-то хоть стимул продолжать делать мой блог. Стараюсь побыстрее сделать видео в это мероприятия. Сколько ты треков взял? Да, Дракошка. Ой, мамочки. Да я просто не стыг вовремя. Ой. Трошки в аварию попал. <связать> легший чем обычный. Нет, тяжелее. Тяжелее, да? Но крепкий все одно, да? Ну, Если Стал, рама стальная, стальная вот. yeah. то, то они, они где-то будут по весу. Я себе купил это, слышишь, велосипед, короче. Я хотел посоветоваться, но купил сам. Смотрю, это типа стил написано, бля. Вот <связать> качаться можно, блин. <связать> <связать> тоже можно качаться. Тут какой-то интересный стадион, значит. Я такого не помню. Такого раньше не было. Это недавно построено, вот наша вся тусня тута, кто-то едет туда, а в основном туда, где-то вот там все тусуются. Приключение, в котором может принять участие любой желающий. Для этого вам надо собрать команду от двух до четырех человек, вам надо с собой иметь велосипед, я надеюсь у всех есть велосипеды, а у кого нету, можно взять на прокатку у берега. Вот они сами здесь стоят. Короче, это мы в парке дружбы народов, тут продолжение тусовки. Все, я сегодня зустрів Сашика. Верніе це він мене зустрів. Він побачив моє віде. видео, що я собрався там... на велодин. И мы застрелились на хрещати.